Всем привет, вы на канале Twin Китай. Мы начинаем проходить The Dramaturg и... в общем, да, у меня новый ПК, возможно, если вы не знали, а вы, скорее всего, не знали, потому что откуда вам вообще это знать, да? У меня новый ПК, поэтому теперь игры будут более новые проходиться, более качественно и без, я надеюсь, лагов, а иначе у меня сгорит пукан максимальный. Ну и можете поздравить меня с покупкой ПК, потому что я копила на него хреновую тучу времени. Вот. Да. Все так. Слово тауматург происходит от греческого, означающего чудеса. Тауматурги или темпераменты способны узнавать чужие тайны. Они видят изъяны раны человеческой психики и могут вывести их на поверхность. Но поможет ли это излечить душу? Невозможно объяснить, кто такие тауматурги, но не родившись одним из них. Да, все так. Ролик. Тоже. О, красиво. Ты уже много лет приходишь ко мне в сновидениях, а в последнее время все чаще и чаще. Я знаю, что это ты, но как же сильно изменилось твое лицо. Не уверена, что смогла бы узнать тебя при встрече. Ух ты, скриншот. Скриншотик. Надеюсь, тебе не стало хуже с тех пор, как я получила твое последнее письмо. С трудом представляю, какой кошмар тебе приходится переживать. Помни, ты не один. Уверена, отец с радостью тебе поможет, если ты его об этом попросишь. Уверяю, я ни словом не обмолвилась ему о твоих поисках и о твоем здоровье, как ты и просил. Он не знает о твоих намерениях и видит Бог от меня, а он от них точно не узнает. Понимаю, что ты надеешься на чудо, но всевозможные кудесники, священники, шаманы нередко пользуются слабостью тех, кто оказался в трудном положении и готов согласиться на любую помощь. Надеюсь, тебе станет легче, если ты отыщешь человека, которого преследуешь. А если нет, то помни, что бы ни случилось, мы придумаем, как тебе помочь. Я случайно нажала паузу. Пусть мы не знаем, как именно, но я верю, что это возможно. Дай знать, когда доберешься до места назначения. Надеюсь, ты в безопасности. С огромной любовью, Лигия. Кстати, для тех, кому интересно, какой у меня теперь ПК, это AMD Ryzen 7 5700X. Здравствуйте, уделите мне минутку. Хотелось бы отправить телеграмму. Разумеется, прошу прощения, сударь, вы в порядке? Да, благодарю. Вы выглядите так себе. Спасибо. Вообще охуенно. Спасибо. Что пишем? Продиктовать, для начала подшутить. Можно я подшучу, потому что, ну, а почему нет? Как? Ага, окей. Я не знаю, что значит подшутить. Типа, если это что-то плохое, то я не хочу шутить. Если это что-то хорошее, то я пошутила. Ну. Записывайте. Прибыл. Виды красивые. Люди, на первый взгляд, приятные. Твой едва живой коллега. Простите, не хотела обидеть.
Ну ладно, давайте заново. Ну это так, себе шутка. Записывайте, прибыл, кажется, нашел его. Надеюсь, примет. Напишу при первой возможности. Деньги? Оплата по получению. Что-нибудь добавим? Обнимаю любимую сестру. Да, красиво, красиво. Кто отправитель? Меня зовут Виктор Шульский. Любопытное имя. Что он спросил? Варшава. Россия. Россия. Тут Россия, там Россия. Мы вот в Грузии вообще-то. Глянешь на карту, везде одна Россия. Карты меняются. Знаю, ладно, забудем. Что? Да это я сам себе. В какой стороне деревня? Извозчик как раз почту забирает, может, подвезет вас. Благодарю. Вот чудной. Вы можете свободно перемещаться между Закавказье, 31 августа. О май гад. Давайте я на секундочку вот так сделаю, чтобы чисто посмотреть кое-что. Я посмотрела. Отлично. Что за восприятие? Это куда мне идти, типа, да? Дневник, записи, там другие. Ну, давайте, короче, потом это почитаем, потому что смысл. Ого. Ого. Слушай, а можно с тобой еще поговорить нельзя? Так, потерянное письмо. Дорогой Антоний, кажется мне, будто со времени твоего последнего письма прошли годы. Или, быть может, эта зима заставляет смотреть на все доброе и теплое через обратную сторону подзорной трубы. Как ты мог понять, житие в изгнании меня не балует, будучи года назад оторванным от родины и сосланным в чужие земли воевать под русским знаменем, ныне обитаю среди людей, дышащих ко мне с ненавистью. Теряю здоровье и рассудок, вспахивая землю, которую орошал кровью и удобрял плотью ее сынов, но не могу вернуться, не могу не вспоминать. Единственным спасением видится мне смерть. Помолись за меня, Константин. П.С. Сомневаюсь, что письмо мое пропустит цензура, но если удача улыбнется, прошу передай Анельке, что мысли о ней были моей усладой. До самого конца. О, интересно увидеться. О, письмо. Дорогой Янка, прошу спустись со своей барской колокольни, послушай дельный совет. Времена меняются, нельзя больше полагаться исключительно на владение имуществом. Сам посуди. Холоп нынче строптивый, и дня не проходит, чтобы не пошел на хозяина с вилами. А что будет через несколько лет? Нет, надо себя обезопасить, заиметь какое-нибудь дело на стороне, чтобы дальше жить с достоинством. Поэтому говорю тебе последний раз, сходи в Тифлисе в банк и возьми суду под залог половины нашего кавказского имущества. Выложи деньги на в нефтяной промысел в Баку. Железную дорогу туда скоро проложат, а миру нужен керосин. Не щелкай клювом. Все документы и доверенности я тебе перешлю, медлить больше нельзя. С уважением, Рев. Я, как обычно, почти ничего не знаю про игру, кроме того, что она сделана польской компанией, но, судя по всему, мы... Типа, восприятие. Будучи тауматургом, вы наделены экстраординарным чувством восприятия. Вы видите то, что скрыто от других, можете предугадывать действия врагов, находить метки людских эмоций, мыслей, поступков и слов. Этот талант очень облегчает жизнь. Что подробней? Да. А я могу как-то читать удобные сапоги? Храни тебя Господь. Хорошо. С какой скоростью ты вообще бегаешь? Все замерзнет, ничего не останется. Здесь спокойно за грами бушует война. Смотрите, какой смуглый. На что уставился? Вот я избежал. Стыдно мне ни капли. Ой, сейчас... Блять. Пошла жара, походу, да? Угу. Тифлисский вестник. Я думала, тифлинский. Боже. Отпусти меня, Baldur's Gate.
Тифлисский вестник. Нависшая над Тифлисом тень трагических событий 29 августа погрузила город в глубокий траур. Вчерашнее собрание, на котором планировалось обсуждение реформ, предложенных министром Александром Булыгиным, было грубейшим образом прервано ворвавшимся в здание муниципального совета отрядом казаков. Вооруженные нарушители спокойствия проникли в конференц-зал, где учинили бойню, результатом которой стали 60 убитых, более сотни раненых. Мирные жители, потрясены очередным неоправданным актом насилия по отношению к грузинскому государству, предрекают новые массовые протесты казаков. От чего-то Россию в остальном мире больше не любят. Ну, в смысле? В смысле? Наверное, потому что это, по идее, игра про Польшу и типа там 20-х годов. Можно почитать немножко про Речь Посполитую, как ее делила Российская империя. Или, ну, наверное. Так не к тебе, короче. А я не знаю, мне может тут ходить? Нет, ну тут ничего нет больше. Окей, значит, я к тебе. Так, что ты скажешь мне? Здравствуйте, вы часом не в деревню или направляетесь? Приветствую. Куда ж еще? Тут больше ничего нет, сударь. Токма, вокзал, деревня до кладбища, а в горы лошадкой не поедешь. Деревня-то мне и нужна. Но коль у вас там занятия, поедемте. Благодарить. Ну, как бы спасибо. Словцом в дорожке перекинуться — милое дело. Давай. Что это? Ага. Пролог «Надежда на лучшее». Цікавенько. Здесь больше ничего и нет. Не заблудитесь. Ступайте в кабак прямо до маленькой площади вверх по ступенькам. Там вам расскажут, где этот святоша, иной раз он и сам там сидит. Благодарю. Спасибо. Новая запись в дневнике. Поискать чудотворца. Прикольно. Конечно, прикольно. Я хочу читать записки. Я люблю записки. А я не могу сюда зайти, окей. Но мне туда. Сюда зайти могу? Не могу. Окей, ну, значит. Что это? Оберег. Поделка из нити и веток и перьев, призванная защищать дом от нечистой силы. Жители. Соберите все наблюдения, раскройте тайны всех предметов, чтобы сделать заключение. Ник, записи, типа... Окей, это я пока не лезу. Пожитки. О, это мое? Это мое? Ух ты! Круто. А давай почитаем письмо от Лидии. Последний раз написала мне, когда я был в Румынии. Можно почитать? Это то, что мы читали, наверное. Мой гримуар, никогда с ним не расстаюсь. Деньги, рубли, копейки, марки, 1 франк, состояние блудного сына. Револьвер. Семизарядный револьвер системы Нагана образца 1895 года. Паспортная книжка. Гражданин Российской империи позволяет путешествовать по стране, выезжать за границу. Извините, как-то увеличить можно? Виктор Шульский. О, привет. О, хорош. Ладно. Что происходит у меня с телефоном? Погнали. Смотрите, какой смуглый. А шо? Я люблю подслушивать чужие разговоры. Пролетариатис Брздола. Близок день, когда человечество сбросит ненавистные оковы. Одним ударом могучей руки, закаленной в труде и борьбе с невзгодами, избавится оно от презренного царька. Да, послужат события прошедших дней, столь горькие для многих из нас искры, что распалит праведный огонь революции. Достаточно, чтобы всего несколько человек гордо подняли головы, покинули рабочие места, и огонь станет пожаром, а пожар поглотит тиранов и очистит нашу землю. Первый шаг уже сделан. Рабочие крупных городов готовы к действию, к ним присоединяются жители деревень. Приближается час главного испытания, так не будем же падать духом. Хорош. Да, это сейчас.
история как бы у нас, конечно, такая. Мужики, мы же с вами уже расплатились за эту неделю. Молчать, мы тут порядок поддерживаем, а за порядок деньги платят. На улице холодает, так что цена растет. Я? Ботинки у тебя хорошие, теплые, поди. Ответ продиктованный гордыней. Он не только, возможно, благодаря уровню вашего изъяна, но и сделает его еще сильнее. А что это значит? Гордыней? Ответ продиктованный гордыней. Типа как... Няхаза. Ну давай я бесстрашно соглашусь. Вообще-то ботинки у меня весьма теплые, благодарю. Тебе это с рук не сойдет. Мне? Не искушай судьбу, Лука. Тобой мы займемся, как уладим кое-какие формальности с этим туристом. Мы царские солдаты. Да что дороже, у вас не солдатские, а воровские. Кажется, по своей воле он с нами говорить не собирается. Я с вами по любой воле говорить не собираюсь, типа. Условия победы. Вы победите в бою, когда у врагов не останется очков здоровья. Очки здоровья врагов обозначены по шкалам у них возле ног. А ваша шкалой в верхнем левом углу. Да. И чё? Дезертир. Очки здоровья, концентрация. Очки здоровья, концентрация. И чё? Да? Как драться? Медленно. Быстрая атака наносит 5-6, запланированная атака наносит 11-14. Я хочу медленно, потому что я хочу. 12 урона. Это что, крит какой-то сейчас был? Отойди! Ой, интересная боевка. Я такой не то чтобы прям... Не ожидала такой боевки. Очередь действий. Восприятие позволяет вам предугадывать действия врагов. Узнайте, что они задумали, открыв очередь действий наверху экрана. Скорость навыка. У каждого навыка есть скорость. Медленные навыки сильнее быстрых, но на их подготовку нужно время, за которое враг может успеть провести свою атаку. Окей. Давай быструю атаку проведем. Так, окей. Раунд 4 сейчас идет. Давай еще одну быструю. Че, мне ждать, что ли? Сколько там у тебя? 3 хп? Ну все. Бомбец тебе. По делам этим русским. Жалобу писать точно не станут. Наверняка им стыдно, что им калека задницу надрал. Почему они говорят, что он калека? В чем я калека? Что со мной не так? Я просто не заметила. Почему они говорят, что я калека? I'm sorry. Типа, вроде обычный чел, но чуть-чуть там мешки под глазами. Даже чуть-чуть мешки под глазами. А чё не так? Я не понимаю. По делам этим русским, блядь. Тут тоже такой момент. Можно почитать пакт Молотова-Риббентропа и типа про разделение Польши. И, в принципе, все станет понятно. Куда я шла? Куда я шла? И как бы... Ух ты, пёсик! Хорош, пёсик. Вполне себе, правда. Что это такое? Очки развития. На переплете гримуара находятся доступные очки развития, которые можно тратить на дереве развития. Покупайте улучшение навыков, повышайте силу грани тауматургии и охотьтесь на салютеров, чтобы продолжать развиваться. Ого! У меня одно. Я все вкачаю. Сердце. Восприятие улучшения позволяет использовать восприятие в грани сердца. Восприятие улучшения позволяет использовать восприятие в грани разум. Что? Извините. Улучшение позволяет использовать восприятие в грани деяния, грани слова. И что это должно значить? Типа ок? Или куда? Рандом?
Позволяет наносить удвоенный урон. Сколько грани сердца, сила грани... Господи, боже мой! Сложно. Очень сложно. Я не знаю, типа... Дополнительно снижает концентрацию на 1, если враг в состоянии мучения. Я такого даже еще не знаю. Позволяет прервать запланированное врагом действие с вероятностью 50%. Меня бесит то, что у меня телефон не заряжается, поэтому я иногда отвлекаюсь, чтобы посмотреть, заряжается ли эта фигня или все-таки нет. Вроде бы да. Ладно, давай я просто вкачаю пока что. Я могу вкачать, извините? А, вот эти я буду вкачивать. Это уже вкачанные. Господи, что-то туплю. Слово. Позволяет прервать запланированное врагом действие с вероятностью 50%. Дополнительно снижит концентрацию на 1, если враг в состоянии мучения. Повышит концентрацию на 3. Позволяет нанести удвоенный урон с вероятностью 62. Мне все нравится. Ух ты ж, ёпрст. А мне все нравится. Здрасте, приехали. Улучшение навыков. Все навыки можно улучшить. Для этого поместите улучшение в ячейку. На значке навыка ячейки для улучшения не бесконечны. Заполняйте их сумму. В смысле не бесконечны? Быстрая атака, запланированная атака. Улучшение куда? А, я его типа... Позволяет нанести удвоенный урон с вероятностью 60. Но это в быструю атаку по-любому. Запланированная атака и без того сильная, но она требует времени. А это быстрая плюс удвоенный урон, я считаю, вообще идеально. Этого у меня пока нет. Поэтому это пока не трогаю. Давайте почитаем. И вы бы знали, как я обожаю читать в играх. Вести из Еревани. По сообщениям наших корреспондентов, новоназначенный военный губернатор Ереванской губернии принц Луи Наполеон Жозеф Жером Бонапарт только что прибыл в Еревань. После торжественной встречи, на которой присутствовали самые высокопоставленные лица города, состоялся званый обед с влиятельнейшими семьями Еревани. Ожидается, что в ближайшие дни господин военный губернатор выступит с обращением к жителям. Я надеюсь, не слышно того, как у меня урчит живот, потому что я не ела. Ага, мне вот к ним. Тут больше ничего читать нету, может сюда? Ну нет, так нет. Привет. Hello. Hi. Витаю. Прошу прощения, сударь, не вы ли Григорий Ефимович Распутин? Он мне кого-то напоминает. Прощаю. Простите, но я так долго вас искал и ожидал встретить вонючего неграмотного простака, который обманывает больных и говорит, что слышит глаз Божий. Говорю же. Прощаю. Так мне вас описывали, особенно в Петербурге. Еще говорили, что вы исцеляете даже самых безнадежно больных, лечите необъяснимые недуги. И во что же ты веришь? Я хочу убедиться лично. Если поможете мне, я поверю во все. Поверьте и вы мне, я кроме чуда уже перепробовал все. Верно. Я знаю значение этого слова, я тауматург. Откуда ты родом? Я из Варшавы. Из России, стало быть. Из Польши. Из какой именно Польши? Из российской, немецкой или австрийской? Ты чё, слышь, ты чё? Из Варшавы. Как тебя звать? Виктор Шульский. Мне встречались люди, которые умалчивали о своих недугах, а потом звали меня шарлатаном. Вот, кстати, про пакт, который я говорила. И про раздел Российской империи Речи Посполитой тоже. А после них проходили другие с вилами и факелами. Мне доводилось сносить оскорбления в свой адрес, стирать плевки с лица, иногда не спасаться бегством. И ты мне теперь говоришь, что ты колдун из воображаемой страны, которая на карте уже 100 лет как нет. Извини, если я обидел, просто кофе по утру не выпил.
А ты, может быть, все-таки отстанешь? Прощаю. И по-прежнему прошу вас о помощи. Достойно, ответил, достойно. Докажи, что ты Таумадург. Тогда я тебя выслушаю. Да, давай, я принимаю вызов. Встречались мне такие, как ты. Я знаю, на что ты способен. Найди в этом кабаке кое-что, что принадлежит мне, и скажи мне что-то, о чем знаю только я. Сначала мне нужен какой-нибудь личный предмет, чтобы опознать вашу метку. По ней я смогу опознать другие предметы. На, понюхай. Слышь, ты чё? Собаки? Четки. Потертые четки с 30 шерстяными узлами. Пылкий характер запятнал шерсть сильнее, чем могучие сильные пальцы владельца четок. Они пульсируют смесью из лазурного упоения, фиолетовой страсти и графитового упрямства. Прикосновение к шнурку опаляет, но в то же время манит. Явная метка Распутин. Окей, давай. Желание Распутина. Распутин — человек пылкой души, необузданной страсти. Сила характера делает его лидером, за которым хочется следовать. Главное — не сгореть в его пламени. Окей. Я скоро вернусь. Пока. Да-да, пока. Такой грубый. Наблюдение. Это информация, которую вы получаете, взаимодействуя с окружающим миром. Собрав достаточно наблюдений, вы сможете сделать заключение, открыть некое важное и полезное знание. Кстати, я забыла сказать предметы восприятия. Таумадурги обладают умением восприятия, которое позволяет им считывать эмоции и поступки. Это мы уже читали. Метки. Некоторые предметы окружающего мира отмечены характером человека. Метки бывают 3 видов. Неизвестная, вы видите ее впервые, знакомая, вы уже встречали такую метку, но не знаете, кому она принадлежит. Явная, вы знаете человека, которому она принадлежит. Чтобы увидеть метку, вы должны пройти проверку восприятия. Продолжим. Ты куда пошел, извини? Я все боялся, что мужнек... я думала, это он. С того, чтобы в поле работать. Что я хотела сказать? Извините, если вдруг будет какая-то проблема со звуком, с камерой, с игрой, потому что мне после того, как я ПК включила, приходилось все это перенастраивать 10 тысяч раз, потому что у меня там и с ОБС проблемы были, еще что-то, но я пока еще, может быть, что-то буду менять. Типа так всегда, когда приходится перенастраивать. Окей, давай. Обыскать кабак, найти вещи Распутина. Давай я ищу, что это такое. Грязная миска с останками похлебки. Не хватает сил игры, ни слова, неизвестная метка. О, ух ты! Давайте прочитаем. Если кто-то найдет эту запись, отправьте ее на имя Виктора Шуйского. Никогда не знаешь, что найдешь, что потеряешь. Странно писать о себе. Я Таумадург, родился в Варшаве 22 сентября 1875 года. 15 лет назад я заключил пакт со своим первым салютером, упырем. Тогда мы с ним попытались помочь моему другу, не получилось. Отец был в ярости, сослал меня к матушке в Париж. Там я натворил много глупостей и едва не потерял свои способности, связь с упырем. И вот я здесь, сломленный, одинокий. Моя последняя надежда — чудотворец-кочевник. Вот так жизнь. Отец. Станислав Шульский. Он похож на какого-то писателя, по-моему. Мой отец — это Таумадург. Набил матушке оскомину спустя всего несколько лет брака, и она его бросила. Я унаследовала его способности, но ближе мы с ним от этого не стали. Когда мои силы проявились, он отправил меня в Париж. Этого я ему никогда не прощу. Лигия, моя дорогая сестра. Единственный человек, по которому я действительно скучаю. Мы с ней близнецы, поэтому наша связь поистине неразрывна. Я не видел ее уже несколько лет, общаюсь с ней только по переписке. Окей, другие. Распутин. Так. До меня доходили слухи о монахе и чудотворце, который прославился тем, что исцелил некоторых представителей петербургских элит. Я нашел его в маленькой деревушке в Закавказье. Здесь его зовут безумным святошей, иногда и шарлатаном. Для меня он последняя надежда. Окей. Who would have thought there were such layers of passion within him? Молитвенник. Расписная книга с православными молитвами. Он пульсирует
томным сладостным вздохом, прикосновение шелка, ароматом придворной пудры, но там, где цветут теплота и нежность, растут шипы неизбежной тоски и разлуки. Страсть Распутина. Кто мог подумать, что в этом монахе заключена такая пылкая страсть? Оказывается, за маской целителя скрывается непревзойденный любовник, подчиняющий себе женские сердца и тела. Возможно, в этом и есть секрет его врачебных методик. Пофиг. Ой, тут что-то еще лежит. Волосяница. Инструмент покаяния, носимый для намеренного умерщвления плоти. Не хватает грани разума. Ну, я очень, конечно, рада. Как-то очень я рада. Пожитки. Ах, окей. Все? Больше нету? Очевидно. Ну что, колдун, узнал что-нибудь? Что ж, вы человек целеустремленный. Это отражается в вашем характере, в вашей набожности, в ваших способностях. Вот уж удивил. Я не закончил. В Петербурге вас ждет преданная вам молодая фрейлина. По меньшей мере одна, друг мой. Присаживайся. Он это запомнит. Молодец. Напомни, зачем ты меня искал. Зачем мне спрашивать о фрейлине? Это как-то мне нужно вообще? Не думаю, что мне это вообще надо. Несколько лет назад я попробовал поймать дикого салютера, и из-за этого потерял контакт со своим первым салютером. Из-за этого я не могу развивать свои способности. Мой упырь где-то рядом, я точно это знаю, иногда он даже попадается мне на глаза. Но я чувствую, что связь между нами слабеет с каждым днем. Если она исчезнет, то я сойду с ума. Потеряю связь с реальностью. Не знаю, смогу ли тебе помочь. Ответ продиктованный гордыней, он не только возможен благодаря уровню вашего я, но сделает его еще сильнее. Я не совсем понимаю. Подожди. Можно мне на секунду... Я умолять? Сказать, что вы щедро ему заплатите. За деньгами дело не встанет. Да нищим, меня твои богатства не соблазняют. Я не знаю, в состоянии ли я тебе помочь. Я получил дар от Господа. Одних мне исцелить удалось, других не вполне. Да, с тауматургами я раньше не работал. Просто попробуйте те же методы, что применяйте к обычным пациентам. Можем попробовать. Сосредоточься на моем голосе. Ты в безопасности. Пока ты слышишь мой голос, тебе ничего не грозит. Открой мне свой разум. Позволь взглянуть на мир твоими глазами. Пусти меня. Где я? Распутин? Никого. Знаешь что, это все, конечно, хорошо, но я хочу кое-что проверить. Это у нас было где? Это улучшение, это изъяны. Упырь. Прикольно. Гордыня. Мой врожденный изъян. Сколько раз я попадал из-за него в передряги. Тут немножко локализация, да? Немножко не да. Ну ладно. Этот изъян неотъемлемая часть меня. Этот изъян приманил упыря. Сила и экране на 1 сердце. Опа, тут читать и читать. Я грыбашу. Знаешь что, мы, наверное, закончим на этом серию, в принципе. Если тебе интересно, ты можешь остаться и послушать, что тут вообще написано, потому что я все это прочитаю. Если нет, то можно уже заканчивать, потому что это будет на сегодня end, так сказать. Погнали. Так, тауматургия, салютеры.
У них много названий. Когда в моде была латынь, один мудрец нарек их салюторами, то есть приходящими. В народе они также известны как демоны или ангелы, иногда и вовсе божества. Откуда они взялись, мне неизвестно. Эти невидимые существа олицетворяют людские предрассудки, суеверия из различных частей света. Однако особо чувствительные личности, например, художники, иногда видят их воплощение. Дикие салюторы перемещаются по миру, следуя за людскими изъянами. А учитывая, как часто ныне путешествуют люди, иногда в Санкт-Петербурге можно встретить сфинкса. Изъяны. Для кого-то мне так нравятся эти рисунки, прикольно. Для кого-то обуза, для драматурга сокровище. Изъян – долговременный отпечаток на человеческой душе, последствия травмы или рутины. Они есть у многих, включая меня. Мой врожденный изъян – гордыня, принадлежащая к грани сердца. Я давно подарила его упырю. Так уж устроены салюторы. Те из них, у кого нет хозяев, идут на след чьего-то изъяна. Чтобы выманить изъян наружу, нужно провести его владельцу правильные аргументы привести. После чего можно забрать неприкаянного салютора себе. По крайней мере, в теории. Мне это пока ни разу не удалось. Так, мой гримуар, люблю делать в нем записи, рисовать, а еще в нем живет мой упырь. Если вы это читаете, прошу прощения, а подросткам дневники лучше не вести. Этот гримуар я получила от отца. Это главное оружие тауматурга, позволяющее приманивать салюторов. Для меня это дневник, а иногда и альбом для набросков. Метки. Метка – личный след на предмете, нечто вроде индивидуальной ауры. Распознать ее не так-то просто, иногда метки на предмете и вовсе нет. Обычное дело. Если метка мне уже где-то встречалась, я это почувствую. Если познакомлюсь с ее хозяином, то узнаю, кто взаимодействовал с предметом. От меня ничего не скроешь. Сердце, слово размтияние. Несколько столетий назад, когда тауматургию начали вписывать в научные рамки, действия тауматургов поделили на несколько так называемых граней. Сердце, все, что связано с эмоциями, слово с изречениями, разум с мыслями и воспоминаниями, и деяния с физическими действиями. Каждая грань связана с различными эмпирическими аспектами, видами салюторов и типами намерений, запечатленных на предметах. Так, тауматургия. Это мы уже читали, намерение. Чаще всего люди оставляют отпечатки на предметах ненарочно, а вот тауматурги – другой разговор. Они специально наделяют свои метки намерениями. Это удобный способ общаться между собой, не привлекая лишнего внимания. Прикольно, прикольно, прикольно. Восприятие. Врожденная способность заглядывать в самую суть. Это мы тоже читали. Манипуляция. Установив связь с салютором, тауматург может и воспользоваться его способностью к влиянию на эмоции, слова, мысли и поступки других людей. Упырь позволяет мне влиять на грань сердца. Револьвер – единственный полезный и надежный предмет, который я забрал с собой из дома. Я даже не помню, откуда он вообще взялся. С него-то и начались мои скитания. Надо же какой пафос. Револьвер, изгоя, стрелок в изгнании, чушь полнейшая. Упырь. Мой первый салютор. Мы встретились 15 лет тому назад, и я подарила ему сердце изъян гордыню. Пытаясь поймать других салюторов, я угодил в воронку мучений и усталости, и упырь меня покинул. Его сила мне недоступна, я его даже толком не вижу. Мы с ним оба лишь тени прошлого. Сам я ему помочь не могу, но есть один человек, который может все исправить. Пайман. Ух ты, красиво. Ты был так красив, падший ангел, яркий, сильный, утонченный. Мне казалось, что ты станешь моим учителем и откроешь мне мир философии, искусства и волшебства, что вместе мы откроем тайны земных стихий и людских сердец. Что мне уготована великая судьба, и что я войду в ряды сильнейших, имея 2 салюторов. Но ты сломил меня. Принес мне кошмары и видения, которые раскрошили мой разум в пыль. Из-за тебя теперь я всего лишь тень. Но выглядит реально красиво. Мне нравится прям. Так, это мы прочитали. Это все мои, что я собрала штуки. Локации. Закавказье. Сова летит по лесу, садится на сук и внимательно смотрит вдаль. Ветер свистит и хлопает дверьми и залетает в дома через форточки. В подобных краях людские голоса перемешиваются с волчьим воем. Духи усопших проникают в души живых, а зло тихо расползается, предвкушая богатый урожай. Где это я? Вдали от дома, в беспощадных горах. Где-то в Грузии, которая находится под царским гнетом, как и Варшава. Я ищу целителя, но кто знает, что меня ждет. В этих краях временами теряешь больше, чем находишь. Фракции. Окей, давайте прочитаем. Российская империя. Чудовище. Разжиревшая без всякой меры, но вечно голодная. Протяни руку, откусит по локоть, понимает только силу и не внемлет разуму. Таковы уж и дела империализма, и Российская империя олицетворяет их, как никто другой. Вот только сколько это продлится? Империи прошлого всегда ждал крах. Люди начинают делиться мыслями, начинают действовать. Гнев порождает перемены. Война с Японией дала россиянам новые аргументы против беззубой политики царской семьи. Их чаша терпения вот-вот переполнится. Царь не успевает идти в ногу со временем. Его авторитет рушится на глазах, он бессилен перед будущим, которое вот-вот наступит. Посреди всего этого хаоса Польша. Ее независимость не видна под российским каблуком, но ее сердце все еще бьется. Польша не погибла. О, как же я поняла.
Мы все понимаем. Царство польское. Больше 100 лет прошло со дня, когда независимая Польша исчезла с карты мира, и ее части отошли 3 могущественным державам – Германской империи, Австро-Венгрии и Российской империи. Царство польское со столицей Варшавы оказалось под сапогом российского императора. В школах запрещается польский язык, все высокие посты и должности заняли иностранные захватчики. И все же мечта о возвращении независимости по-прежнему жива. С востока повеял благородный ветер, благоприятный ветер революции. Мы вроде как все прочитали. Грыбать. Ой, мне нравится игра, короче. Да, мне все нравится. Мне все нравится. Также я понимаю. Ладно, окей, давайте на этом закончим. Пишите, как вам игра. И спасибо вам, чата, за просмотры. И не забудьте подписаться на канал, на Инстаграм, на Твич. А также ставьте лайки, оставляйте комментарии, кликайте на колокольчик. Всем отличного настроения и до встречи в следующих видео.